Мережа автозаправных станций «Кло» презентовала мистецкий проект «Арт Кло». Картины, скульптуры, 3D-малюнки на асфальте и другие творения мистеца теперь красуются просто на автозаправной станции на Броварском проспекте. Я хорошо прочувствовала на себе, что каждый днем у нас с вами становится все меньше и меньше времени, чтобы ходить в музей, на выставки, в галереи, в театры, чтобы разбираться в искусстве. И, и даже если душа просит, мы вот на самом деле не успеваем. И поэтому мы, «Сити ЗС», решили для своих клиентов предоставить немножко больше, чем дают другие сети АЗС. Ведь мы сейчас все где конкурируем? В какой зоне? В зоне продукта, в зоне цены продукта и в зоне сервиса. Но вот опытные журналисты знают, что очень узкое поле для конкурирования в этой зоне, и поэтому мы решили, что наши клиенты будут делать все то же самое, что и обычно, просто заправляться, но параллельно эстетическое удовольствие от того, что они смогут видеть произведение искусства. Более того, они смогут здесь их приобретать. Цели привлечь сюда звезд, каких-то именитых художников или скульпторов у нас не было. Мы хотели провести чистый эксперимент. Началось все с объявления, в котором я рассказывала, на каких условиях можно работы в арт предоставить. Эти объявления мы развезли по вузам художественным, и понимали, что студенты, которые закончили эти вузы, могут неплохо лепить и рисовать, но еще не знают, как себя промоутировать, где выставиться, и решили им помочь. Это сработало. Еще сработали объявления, расклеенные на Андреевском спуске. Там, как вы знаете, есть художественные мастерские уже достаточно именитых, маститых творческих людей. И и галереи, и поэтому достаточно много людей пришло оттуда, с Андреевского. Вот такая простая механика набора людей в наш проект. Ну и, конечно, то, что называют маркетологи, World of Mouth Effect из уст в уста. Інформація передавалась, багато людей в соціальних сетях прочитали о про нашому проєкті і, і прийшли сюди. Найближчим часом всі витвори мистецтва експонуватимуться нарешті в столичних заправках мережі Кло. Проєкт КЛО» не обмежений у часі, тому експозиція постійно поповнюватиметься новими роботами, які будуть показано по всій території України на автозаправних станціях мережі Кло.